Давай,
видите это видео, то значит я уже мертва. Вау. Просто шучу, доктор Сток. Извините. Итак, начнем. Это мое лицо. Это мое другое лицо. Это мое имя. Абракадабра. Вау. Мне нравятся мальчики на качелях и девочки на скейтах. Мне нравятся дети на высоких стульчиках. Мне нравятся люди в шляпках и с пустыми бровями. Нет, мне нравятся люди в шляпках с пустыми бровями и усами. Мне нравятся капельки воды на апельсине. Нравятся упаковки от лекарств. Мне нравятся люди, которые никогда не улыбаются. Никогда. Думаю, на этом можно закончить. Пока. Я
Я тебя люблю. Все понимаю. Я все понимаю.
сколько прийти? Да я- Друзья, что ли, на тебя действуют? Никак на меня друзья не действуют. Ты чего огрызаешься? Я не огрызаюсь. Чего ты огрызаешься? Почему? Почему? Кричите на меня постоянно! Я с вами изначально нормально говорила! Так а как я с вами разговариваю? Я бы с вами нормально говорила, если все нормально было! Если бы, я тебе сейчас за если бы как врежу,